Гонка в гору накануне прошла среди столичных велосипедистов. На старт вышли несколько десятков спортсменов, и при этом не только опытные участники, но и новички. Что помогает велосипедистам побеждать, узнавала Ольга Лысак. В любое время года велосипедисты выходят покорять все новые вершины. Места проведения гонок стараются менять. Сегодня это район птицефабрики. Трасса проходит по дорогам, которые уже раскатаны автомобилистами. В этом году я боялась, что погода нас подведет, и нам придется по грязи ездить, как в прошлом году. Но, слава богу, у нас погода послушалась, видимо, и, как видите, дорога прекрасная, заснеженная. И у нас прекрасный шанс проводить зиму и начать новый соревновательный сезон. Здесь они показывают навыки подъема в гору, выносливость и силу. Женщинам и детям предстояло преодолеть всего одну дистанцию. А вот мужчинам пришлось проехать 2 предварительных этапа и 1 финальный. В соревновании велосипедистов «Гонка в гору» в этом году принимает участие около 20 человек. Организаторы довольны количеством участников. Представлено всего несколько категорий – юниоры, ветераны, мужчины и женщины, которым предстоит преодолеть более 1 и 2 километров. Второй заезд подряд Владимир Тимофеев приходит к финишу первым. Успех спортсмен связывает не только с постоянными тренировками. Чтобы ехать в гору, нужно как можно меньше весить, как можно меньше, чтобы весил ваш велосипед, и как можно больше натренированным быть. Среди участников заезда не только профессионалы, но и любители. Даниил пришел на соревнования с дедушкой. Мальчик еще ходит в детский сад, но любовь к велосипедам у него с рождения. Мне нравится свобода и скорость. Летом я сильно гоняю, конечно же. Давно считается, что гонка в гору – самая сложная дисциплина, но это не останавливает наших велосипедистов в любое время года выходить на трассу и бросать вызов самим себе. Ольга Лысак, Илья Сыромятников, Якутия, 24.